Господа, всем привет! Сегодня у нас новый выпуск топовых снастей. Мы с вами на одном из озер. У меня комплект из Зиллиона и Вигора. Ну, да, его Зиллион и Cadence Vigor. Сейчас будем пробовать что-нибудь поймать. Здесь на самом деле ненадолго. Просто захотелось половить вот этим комплектом именно в такой спецификации. Вот. Мы здесь за щукой. Будет ли щука или нет, это вопрос такой, конечно. Кстати, Женек тут рядом с нами. Женек со спиннингом. Женек, вот здесь, если что, зацеп есть. А вот тут вот, метрах в 10 от берега. Так что там, ну, не заглубляю, там просто выматывай, когда будет поближе уже. Так, ладно. О, отлично. Поставил я 115-й Uber, который в прошлый раз мне принес, собственно, с этим же комплектом рыбу. Вот. Не знаю, что будет клевать. Видео выйдет в любом случае, потому что я хочу просто обновить свои какие-то впечатления. А потом... Так, кувшинки. Потом у меня запланирована рыбалка, скажем так, в труднодоступных местах. Но я поставлю мультвигр. Почему? Потому что мне интересно. Как раз вот сейчас я покидаю с этим, а потом мы переедем туда и будет вигр. Но это будет в отдельном виде. Да, вот видите? То есть Зиллион не является тем, что спасает вас от ветра. Это для этого нужны DC тормоза. Так, переключим. На шестерочку, значит, мало, значит, на семерочку надо. Видел? Сейчас гульнуло. Ну так ее кто-то гоняет. О, сейчас нормально против ветра летит. Короче, здесь единственное, что я в кроссовках, и Женек тоже в кроссовках, поэтому сейчас не особо нам все места доступны. Я попробую обкидать по максимуму. Блин, зацепочка, я думал рыба. Так, давайте-ка попробуем сюда пройти. Здесь вроде тоже... Не, ну, конечно, не, нафиг. Тут уже топь. Сюда не пойдем. Так. Здесь, кстати, очень любят рыбы 130-е воберы. Я сейчас 30-е не буду ставить. Покидаю вот вобер поменьше. Блин, все-таки против ветра дайва это не этот, как его, не панацея, как видите. Вот вроде ветра так и не ощущается, но я думаю, вы не видите вот это так на воде такие маленькие волны. У меня такая рыбалка наскоком, быстро пробежать. Попробую что-то поймать. Нет, так нет. Вот. Да чтоб тебя, вот смотрите, что происходит, Уже на восьмерку у меня стоят тормоза. Эти ветерочки, они реально мешают. То есть, ну, видите, если кто-то думает, что вы купите такую катушку и у вас не будет вот этого, будет. Даже если вы будете уже опытным кастингистом, вот. Все равно будет. Так, давайте еще осик подожмем чуть-чуть. Ветер дует сильнее. У меня уже тормоза давайте на десятку поставим, я уже не знаю, короче. Я кидаю как обычно, ребят. Так что видите, даже с дайвой это бывает боль. Если просто кто реально думает, что типа вы покупаете дайву и у вас там что-то будет особенное, в плане как, ну, петель там не будет, бород не будет, или еще там что-нибудь. Не, все то же самое. Мульт как мульт. Вот я закрутил осевик. Я тормоза на десятку поставил, Макфорс, и вот теперь меня стало бросать. И то я пальцем притормаживаю, чтобы вы понимали.
Но я резко бросаю, то есть можно кидать плавнее, но тогда заброс будет меньше. То есть кастингом, скажем так, надо учиться бросать именно с хорошим таким замахом. А так вот резко, оп. И к палке никаких претензий нет, это точно не в палке дело. Так вы знаете, здесь стоит попробовать кинуть что-нибудь посерьезнее. Типа Беллисонг какой-нибудь. А заодно сейчас посмотрите, как Вигр работает с такими вулберами. Так, меняем вулбер на какой-нибудь другой. Это чисто вот тут покидать. Я даже рюкзак не буду одевать. Так. Во, как раз Беллисонг лежит. Крючочки, конечно, огонь. Так. Пятерочка все сильнее. Что, еще подожмем свечок? Чуть-чуть. О! Беллисонг улетел. Даже почти ничего не забродило, совсем микро. Так, вот конкретно здесь надо покидать вот такую буратину. Что иногда щука только на нее здесь отвлекается. Правда, здесь в этом году не было. Может быть, тут вообще ничего не отвлекается. Но Вигр, как видите, справляется. Без проблем. Ух. Ох, мы прям в залив смогли запулить. Интересно. Как теперь проводку делать? Вроде нормально. Многие, кстати, меня спрашивают, что это у меня за твичинг такой. По-моему, уже про это говорил, но давайте еще раз повторю. Есть такой канал, Мифик. Вот, и там Макс, ну, мой тезка, он, короче, так ловит океаническим джигом. Я на него посмотрел, подумал, дай-ка попробую на щуке эту тему. Ну, типа так же твичить без палок, просто так раз. Вот. И это, блин, реально рабочая тема. Ну, то есть, бывали ситуации, когда у меня там несколько щук, а у коллег 0. Вот, и только из-за того, что я вот так делаю. Ну, может, не только из-за этого, но без рыбы меня это, как правило, не оставляло. Хотя вот тут сейчас конкретно просто может никого не быть. Как-то мы не застрахованы. Так. Что, у нас конкуренция там, что ли? Или нет? Женек, конкуренты? Так. Нифига. Мне кажется, Зиле он лучше себя на джиге показывает, чем на вулберах. На вулберах, конечно, тоже хорошо, но на джиге еще лучше. Блин, я думал, это рыба, это у меня вокруг кувшинки что-то там извивалось. Женек, меняемся местами? Попробуй ты там. Ай. Так, пробуем.
Зацепчик, походу. Да, смотрите-ка, что здесь, а? Если уж хотите совсем придраться, тут не совсем Бэлисонг, это Цуюки Драга. Но это ж копия на Бэлисонг, поэтому что, все понимают. Играет он так же. Так. Так, ну ничего не захотела здесь. Надо менять Uber. Все же не догонишь? Я пошел. Пойду, ребят, попробую покидать что-нибудь. Обратно поставил 115-й. Нам по сути только до машины вон покидать вот здесь и все. Надо будет ехать в Черную речку. Так. 11:30. Ёшкин ты кот. Ну, вот знаете, если честно, какого-то особого преимущества перед Вигором на воберах не ощущаю. Но единственное, что здесь мне... Ёпт, дивизию, а. Ладно, хоть грязи нет, один ил. И то хорошо. Я даже не промок, представляете? Но здесь надо быть аккуратным. Так. Непонятно, куда можно встать, а куда нельзя. Но тут делище спокойно справляется, хоть одними углерами, хоть с другими. Вот. В следующем выпуске я поставлю мультвигр. Смотрю, какая будет разница. Женек, аккуратнее там, я только что сейчас провалился. Я сейчас, знаете, что, специально хочу покидать зеленым, чтобы потом, когда поставлю Вигр, у меня было лучше понимание, что уже будет изменение. Плавность, конечно, хода у Вигора лучше. Ну, ой, в смысле у этого, у Дайвы. Зила. Зилы стоят как 4 Вигора. Зеленый, имею в виду. Как бы удивляться не приходится. Ну что, шнурки какие-нибудь тут есть? Щука. А, бобер перекрутился. Ну-ка, давайте-ка так вот роллом кинем. Пока тишина.
кустах показалась поклевка. Какие-то кусты, походу. А, там придержанный куст. Мы уже тащим этот куст. Так. О, отсюда можно кинуть. Класс. Ничего. Блин. Опять я задел. Только с другой стороны поймал уже. Тот же самый. Комплект по-любому органичный. Я имею в виду вот Вигр и Зилион. Реально, ну топовые комплекты есть. Несмотря на то, что Вигр стоит, ну, явно гораздо дешевле, чем Зилион. Здрасте. Не? Зацепы. Так, пока у нас что-то ничего нет. Знаете, я, пожалуй, подумаю, как я сделаю. Это у меня будет часть 1, а потом поставим мультвигр, это будет часть 2. Считайте, что это один видос, разделенный на 2. Тогда будет логично сделать. Так. Не видать здесь что-то щуки. Да, сломалось это озеро. Совсем кого-то щуки нету. Так, ладно, давайте так. На сегодня, пожалуй, наверное, хватит. Я не знаю, я уже... Или ладно, давайте я еще дойду до конца озера. О, а давайте это реально у нас будет такое сравнение катушек. Кто-то меня просил сравнить катушки, вот сейчас сравним. Чего бы нет-то.
Ну, вот, имеется в виду, что это будет пусть у нас часть 1 с Зилионом, а часть, короче, 2 у нас будет с Вигором. С катушками, имеется в виду. У нас будет... Ну, так как это все очень круто, пусть это все будет топовые снасти. Вот. Не по цене, так по крутости. Хотя Зилион вполне по цене подходит под эту категорию. Вот. Но все-таки Cadence они делают побюджетнее, но тем не менее не хуже. Вот сейчас мы, короче, ловим еще раз Зилионом, махнем на Vigor, вот, на мульт. И у меня пока вот свежие ощущения в руках, я вам смогу точно сказать, в чем разница. Так. Да, вот здесь, пожалуй, стоит закончить как-то видео. Я дальше знаю, что рыбы не будет. Вернее, она может и будет вон там. Но если же здесь ничего нету, то там, скорее всего, тоже нет. Короче, вот сейчас у меня есть ощущение по поводу Зилиона. Я сейчас покидал, вы сами видели. Вот. Сами видели, что не беспроблемная катушка все равно. То есть ничего идеального не существует. Вот, я переставлю. Сейчас на другой водоем просто поеду. У меня с собой есть Vigor в коробочке лежит. Вот, и после этого, соответственно, поставим сюда Vigor. Попробуем уже в еще более сложных условиях. Заодно у нас будет не только сравнение Vigor с Зилионом, но еще в более сложных условиях. Вот так у нас будет. То есть это у нас часть 1. Назовем ее Vigor против Зилиона. Вот. Часть 1 рыбалка с Зилионом. Ничего не поймали, короче. Рыбы тут нету, походу, я не знаю, короче. Как-то так. Ну, вы сами все видите, я даже ничего вырезать не буду, там одним дублем будет видос. Вот. Сейчас попробуем в другой точке что-нибудь половить, на другом водоеме. Вот, может, там больше повезет. Вот, и заодно я вам скажу все про катушки. Вот. Ну все, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ссылку на Vigor оставлю, на Зилион сами найдете. Я название только напишу. Вот. Пишите комментарии. Увидимся в следующих видео. Всем пока. Ждите вторую часть. Все, чао.